А чем тебе не нравится? Погода хорошая. Пошли прогуляемся. Мне жарко на улице. Вот пусть сейчас дорожка заметит. Тебе гулять не нравится. Мне что, бегать с тобой, что ли? О, а это идея. Давай папа так. Кто быстрее пробежит, тому 10 пачек мороженого. Ха, легко. Я там уверен себе. И эти, хоть на 100 пачек можем с тобой поспорить. О, 100. Это уже заявочка на победу. Я согласна. Откуда стартуем и куда? Давай стартуем отсюда и до 20-40. Так далеко? Папочка, тебе слабо? Вообще-то я о тебе беспокоюсь, что у кого-то ножки могут устать, так бежать долго. До дворца спорта? Ну, значит, до дворца спорта. Ой, пап, подожди, я сейчас позвоню, а ты готовься к старту. Ну, хорошо. Я пока разомнусь. Милаша, возьми с собой велик. Я сейчас подойду. Подробности расскажи потом. Все, пока. Долго. Да так, папа, ни с кем. Ну что, бежим? Давай, значит, раз, два, три. На старт! Внимание! А! Конечно, доченька, разогнался, а так я себе и отдал быстренько 10 пачек мороженого. Фу. Так, не твое. Шикарно. Я это точно сделаю. Да я со всех сил бежал, ты что? А как ты вообще оказалась так быстро побежала? Уметь надо. В общем, у тебя 10 пачек, ты обещал. Я, конечно, не знаю, как ты меня обогнала, но свое слово я сдержу обязательно. Пошли за мороженым. Софика, ну-ка все-таки признавайся, как ты пришла к финишу первой? Папа, уметь надо бегать. Опа, а что я вижу? Велосипед ты на наш похож? Папочка, а с чего ты взял, что это наш велосипед? Может, кто-то забыл похожий велосипед? Ну как же, я вижу, что наш. Вот тут подрана рама, я вижу, что тут падала в прошлый раз. Вот, здесь поцарапана рама. Ну, так вот как ты меня обогнала. Пап, а как ты думал? Я же маленькая, но я тебя же не обгоню, а мороженое-то хочется. Так что ты мне покупаешь 10 порций мороженого. А с велосипедом мне милашка помогла. Хорошо, я признаю, ты выиграл этот спор. Но раз ты меня обманула таким способом, давай теперь на моих условиях один шанс даешь. На короткой дистанции, без велосипедов, мы с тобой на спор пробегаем. Кто быстрее прибежит, тому 10 пачек мороженого достают. Теперь я точно тебе сделаю. Стартуем с этой линии, на счет раз, два, три начинаем бежать. Раз, два, три! Ладно, пап, я пошутила. Ну, Софика, ты опять поступила нечестно. Прости меня, я признаю свои ошибки. Это ты заслужил мороженое, а не я. Эх, дочь, ну хорошо, хоть ошибки признаешь. Я тебе в любом случае куплю мороженое. Только за то, что ты говоришь правду. Спасибо, бабушка, я люблю тебя. И я люблю тебя, но больше меня не обманывай. Пойдем мороженое покупать.